7 июня 2014 года. Битва в горах. Проигравший свой дебютный поединок в рамках Лиги М1, Хамзат Далгиев задался одной единственной целью. Нет, не отомстить, а просто взять чемпионский пояс организации. С тех пор прошло несколько лет и 9 поединков. И вот 24 ноября 2017 года в рейдж против Далгиева выходит чемпион в полулегком весе Иван Бухингер, которого называли кошмаром российских бойцов. Одного удачного тейкдауна после пропущенного удара хватило Далгиеву, чтобы отправить Бухингера на покой. Да здравствует новый чемпион. From Hamzat Dalgiev. The winner by way of first round knockout and now the new M1 featherweight champion, Hamzat Dalgiev defeats. Мнения о том, что сложнее, завоевать пояс или защитить его, расходятся. Кому-то труднее дается защита титула, кто-то сталкивается с неприятностями только в процессе завоевания. Другие же, как, например, Маусар Евлоев, не чувствуют соперников ни при отборе, ни при защите титула. Хамзату Далгиеву предстоят очень сложные проверки, и первые из них под названием «Американский поезд» или «Нейт Ландвер». Тик-так, часики тикают, Хамзат. Держись покрепче за свой пояс, пока он еще у тебя. Поезд приближается. Я чувствовал, что M1 Global подписывает меня для того, чтобы я стал их чемпионом. Я знаю, что могу вырубить его в любой момент боя, но мне нравится представлять, как мы начинаем 5-й раунд боя, окровавленные, избитые, изнеможенные до смерти, стоящие на грани. Настоящий бой двух псов в стиле Nate The Train. Я считаю, что Далгиев является чемпионом не случайно. Причина его чемпионства проста. Он просто еще не встречался со мной. Ландвер зарекомендовал себя не только как яркий и взрывной боец с очень сильным характером, но и как шоумен. Из своих боев он умеет делать зрелище, а большего зачастую зрителям и не нужно. Теперь дело за Далгиевым, который будет готовиться к бою со всей ответственностью. Тем более, что Хамзат еще давно заявлял, что хотел бы попробовать свои силы в бою против Ландвера. В данный момент я видел там, как сказать, нового Конора Макгрегора. Конор Макгрегор в М1, это Ландвер, по-моему, его зовут, тоже американец, хороший такой. А так, пока нету оппонента. Мне, в принципе, без разницы, с кем драться, главное, чтобы защитить свой пояс. Итак, Ландвер против Далгиева. В чем сильные и слабые стороны оппонентов? Спортивные журналисты НТРК поделились своим мнением относительно боя. В принципе, соперника он сам выбрал. После окончания поединка с Бухингером он сам признался, что хотел бы выйти в рейдж против Найта. И мы дождались этого события. И были такие несколько постов от Найта, что он решительно намерен отобрать пояс у Хамзата. И в чем мы, конечно, не сомневаемся, и Хамзат не намерен отдавать свой пояс. Но если говорить про качество, Хамзата очень яркая черта в нем – это дух, настоящий темперамент ингушского бойца. Он никогда не сдается, хорош как в партере, так и в стойке. Мне кажется, Нейту придется нелегко, но и Нейт может навязать свой стиль ведения боя, и Хамзату тоже станет некомфортно в рейдж. Но единственное, что я помню по поединкам Хамзата, что именно такого стиля бойцы очень удобны для Хамзата Далгиева. Такие взрывные, которые пытаются работать первым номером. И по первым минутам каждого поединка против таких спортсменов может показаться, что Хамзат Далгиев уступает им и в тактике, и в мышлении, и в физике. В рамках Лиги М1 Ландвер провел 2 поединка, и оба получились на заглядение зрелищными. Михаил Коробков и Виктор Колесник ничего не смогли сделать против американского поезда. Но Хамзат Далгиев боец совершенно иного уровня, и бой ожидается под стать профессионализму спортсменов. Итак, 21 апреля M1 Challenge 91. Первая защита титула Далгиевым и попытка оспорить чемпионство Ландвером. Бой, несомненно, привлечет огромную аудиторию. Ингушским же болельщикам остается пожелать удачи Хамзату в процессе подготовки. Тамерлан Хамхоев, Гапур Черкиев, Новости 24.